Эта лошадь действительно долго рожала и падала в течение нескольких часов. Когда она, наконец, родила, фермеры продолжали кричать, увидев, что из этого вышло. Старая ферма Пайнвуд существовала десятилетиями и была довольно популярна благодаря производству самых красивых и сильных лошадей, независимо от того, для чего они вам были нужны. На ранче было более 200 лошадей, как жеребцов, так и моролов. Ферма была совсем не маленькой. Следить за всем, что происходило, было нелегкой работой. Почти каждый день на ранче появлялись новые водопады. Грейс, одна из племенных кобыл на ферме, была особенным созданием. Она была одной из самых молодых племенных кобыл и родила полноценного самца всего один раз. Грейс была потрясающей, сильной и впечатляющей умной. Ее первая беременность протекала легко, как и роды. Работники фермы легли спать, зная, что Грейс скоро родит, и все проснулись от того, что вокруг ее конюшен бегал культ. Один из работников ранчо, Джейкоб, в течение 2 десятилетий был управляющим конюшней на старой ферме Пайнвуд. Джейкоб любил всех лошадей и заботился о них, и особенно он питал слабость к дорогой Грейс из-за всего, через что ей пришлось пройти, прежде чем ее привезли на ферму. Кобыла раньше жила с безответственным владельцем фермы, который не обеспечивал своим лошадям должного ухода, которого они заслуживали, и заботился только о том, сколько денег они могли бы ему принести. Учитывая первую успешную беременность Грейс, Джейкоб и остальные работники фермы возлагали на нее большие надежды и ожидали, что другие беременности кобылы пройдут точно так же. Однако их надежды не оправдались, потому что при следующих родах Грейс чуть не лишилась жизни. Беременность протекала относительно хорошо, без каких-либо осложнений, вплоть до того момента, когда ей пришло время рожать. У Грейс началась первая стадия родов, и через 4 часа у нее все еще не началась следующая стадия. Во мучительной боли, которую испытывала Грейс, Джейкоб понял, что что-то пошло не так. Вскоре они обнаружили, что у Грейс было заболевание, называемое дизазией, которое означало, что у нее были трудности с оплодотворением, и ее жеребенка пришлось извлекать вручную. Процесс был долгим, но в конце концов все обошлось благополучно, так как и Грейс, и ее жеребенок были в полном здравии. Джейкоб понял, что лошадь не выживет, если ей снова придется рожать, поэтому он поговорил с владельцами о ее здоровье и обо всех своих опасениях, что она снова забеременеет. Они решили не допускать Грейс к самцам, когда наступит следующий сезон. Это оказалось наилучшим для кобылы. У нее было время полностью восстановиться, и к тому времени, когда владелец ранчо решил, что она снова готова рожать жеребят, здоровье вернулось к ней. Именно тогда, когда Грейс доказала, что она действительно уникальна и невероятно вынослива, она шокировала всех еще больше. В мире владельцев ферм и ухода за лошадьми многоплодная беременность у лошадей настолько редка, что почти невозможно. Джейкоб и другие работники фермы решили, что Грейс готова и достаточно здорова, чтобы снова забеременеть. Довольно скоро она снова понесла. Когда местный ветеринар пришел проведать Грейс и сделать ей УЗИ, УЗИ выявило только одного жеребенка в ее утробе. Ветеринар определил, что все в порядке и идет в соответствии с нормой. «Дорогая Грейс и ее ребенок чувствуют себя прекрасно», — сказал он. Никто из них не знал, что утроба Грейс скрывала невероятную тайну. Примерно через 300 дней беременности Грейс родила жеребят-близнецов. Это было совсем не то, чего все ожидали. Фермеры продолжали кричать, когда увидели, как Грейс рожает и что из нее вышло. Прямо там, на ферме, были 2 маленьких, едва созревших жеребенка, которые выглядели такими худыми и больными. Это было настоящим чудом стать свидетелем того, как лошадь родила жеребят-близнецов.
Лошади-близнецы встречаются настолько редко, что только примерно у одной из 10 тысяч рождений рождаются живые и здоровые жеребята. Как и во многих случаях с лошадьми-близнецами, эти лошади были едва живы, и если им в ближайшее время не окажут медицинскую помощь, весьма вероятно, что они не выживут. Стремясь спасти чудо-жеребят-близнецов, фермеры быстро позвонили своему ветеринару и помогли как можно скорее поместить жеребят в отделение интенсивной терапии. Они позаботились о том, чтобы за ними должным образом ухаживали и создавали максимально комфортные условия. Все на ферме все еще были так удивлены тем, чему стали свидетелями, но они надеялись, что с Грейс и ее жеребятами все будет в порядке. Кобыла оценила шансы и каким-то образом пережила эту маловероятную беременность и роды. Это было еще более шокирующе, особенно потому, что другой жеребенок не был обнаружен во время УЗИ. Но, тем не менее, здесь они оба выздоравливали и были счастливы. Учитывая, что роды были сопряжены с таким высоким риском, и никто не мог сказать, что принесет следующая беременность. Владелец ранчо и мистер Джейкоб рассматривали возможность постоянного использования лошади в качестве племенной кобылы и полного прекращения ее разведения. Он подумывал о том, чтобы вместо этого держать ее в качестве верховой лошади, чтобы избежать любых подобных ситуаций в будущем. Однако, после дальнейших обследований здоровья и обсуждений с ветеринаром, они решили попробовать и успешно развести Грейс еще раз. Через год после рождения близнецов Грейс вывели еще раз, и они приняли ряд мер предосторожности, чтобы убедиться, что не было осложнений. Учитывая, что было крайне маловероятно, что у нее будет еще одна многоплодная беременность, они были уверены, что с ней все будет в порядке. Они понятия не имели о том, что должно было произойти. На этот раз лишних жеребят обнаружено не было. Джейкоб внимательно следил за питанием кобылы и ее активностью в течение всего периода беременности. Грейс часто ездила верхом и занималась своими повседневными делами, чтобы оставаться здоровой и счастливой. В конце августа у кобылы начали проявляться признаки жеребения. Она отказывалась оставаться в своей конюшне и проявляла явные признаки беспокойства. Это были явные признаки того, что она вот-вот упадет и через несколько часов родит своих жеребят. Однако это были ложные схватки, и после того, как Грейс провела несколько часов под пристальным наблюдением ветеринара и конюхов, все поняли, что жеребята еще не готовы к появлению на свет. На ферме возобновилась обычная деятельность. Ровно через неделю после ложной паники по поводу родов Тед конюх, ответственный за уборку стойла Грейс, тем утром возобновил работу и издал громкий крик, от которого все сбежались в конюшни. В то, что их ожидало, невозможно было бы поверить, если бы они не смотрели на это. Где-то посреди ночи, когда никто не видел, Грейс самостоятельно прошла 3 стадии жеребения у лошадей и родила не просто 2 жеребят, а 3. Опять же, она каким-то образом вынашивала 3 жеребят, и это не было обнаружено на протяжении всей беременности. Фермеры не могли в это поверить. Они продолжали кричать в шоке от того, что произошло, и даже ветеринар был так удивлен, потому что выносить 3 жеребят было абсолютно невозможно и даже не подавало никаких признаков жизни. Она не только самостоятельно родила тройню посреди ночи, но и, казалось, жеребята были в более чем идеальном состоянии. Ветеринар поспешил подтвердить, что все так хорошо, как казалось, и, приехав, обнаружил 3 совершенно здоровых жеребят и счастливую маму-лошадь. Вскоре Грейс полностью поправится и вернется к своей обычной деятельности. Кобылка унаследовала все коричневые пятна своей матери, и ее шерсть была полностью коричневой, в то время как у культов шерсть была полностью белой. После этого чудесного рождения, которое случается только у одной из 300 тысяч лошадей,
Грейс навсегда отошла от дел в качестве племенной кобылы. Она стала верховой лошадью и любила совершать длительные прогулки верхом, особенно с Джейкобом. Ее же ребята выросли очень впечатляющими, сильными и величественными. С одной из ее тройняшек, Брюс, которая выросла и стала по-настоящему успешной скаковой лошадью. Ее кобылка в течение многих лет была племенной кобылой с бесчисленными успешными беременностями, прежде чем она также ушла на пенсию, чтобы стать верховой лошадью десятилетия спустя. Грейс была первым успешным случаем рождения близнецов во всем штате за много-много лет, и она оставалась чудом для всех, кто когда-либо слышал ее историю о тройняшках. Какая часть этой истории показалась вам самой захватывающей? Пожалуйста, дайте мне знать в комментариях. Если вам понравилась эта прекрасная история о невероятной кобыле и ее чудо-малышах, обязательно поставьте этому видео лайк и подпишитесь на другие видео.